Слои Photoshop напоминают стопку прозрачных листов. Через прозрачные области вышележащих слоев можно видеть содержимое нижних слоев. Можно перемещать слой для изменения положения изображения, подобно перемещению прозрачного листа в стопке. Также можно изменять уровень непрозрачности слоя, чтобы сделать содержимое частично прозрачным. Слои применяются для выполнения таких задач, как совмещение нескольких изображений, добавление текста или векторных фигур на изображение. Можно применить стиль слоя для добавления специальных эффектов, таких как отбрасывание тени или свечения. Если файл состоит из нескольких слоев, то необходимо выбирать, в каком слое мы будем работать, так как все действия будут происходить только в активном слое. Название активного слоя будет отображено в шапке рисунка, а в палитре слоев напротив активного слоя будет изображена кисточка. Чтобы выбрать слой для работы, нажмите на него левой кнопкой мыши на палитре слоев. Или на самом рисунке, взяв инструмент перемещения, включить режим «Автовыбор» на панели меню и после клика на элементе рисунка автоматически будет выбран тот слой, на котором этот элемент расположен. Чтобы создать пустой слой, нажмите на кнопку ⁇ Создать новый слой ⁇ на палитре слоев. Новому слою автоматически будет присвоено имя ⁇ Слой ⁇ и порядковый номер. Если вы хотите продублировать слой, нажмите на него правой кнопкой мыши и выберите команду в контекстном меню ⁇ Создать дубликат слоя ⁇ По умолчанию слою будет присвоено имя ⁇ Слой копия ⁇ также вы можете выборочно скрывать и показывать содержимое слоев. Для переключения видимости слоя в палитре слоев кликните на изображение глаза. Глаз исчезнет, а слой будет скрыт. Для показа слоя кликнуть на пустой квадрат, где был глаз. Появившийся глаз означает, что слой опять стал видимым. Если кликать на глаз с нажатой клавишей Alt, то будут скрыты все видимые слои, кроме этого. Повторный клик восстановит скрытые при первом клике слои. Если вы хотите соединить все слои изображения в один, вызовите в палитре слоев контекстное меню. Команда Соединить предыдущие позволит соединить выделенный и следующий за ним. Команда Соединить видимые позволяет соединить все слои, которые в данный момент имеют значок глаз, то есть видимы. Если вы хотите соединить все слои Выберите команду ⁇ Выполнить сведение ⁇ В палитре слоев останется только один слой. Помните, что невозможно применять инструменты рисования или фильтры к слоям, которые заключают в себе векторное содержимое, текстовый слой, контурный слой или векторную маску.